скажи. Товарищ капитан, дяденька Инакия, дяденька, дяденька! Пастушок. Товарищ капитан, вы ранены? Ранен? Нет, брат. Я, брат, убит. Дяденька, вы же, может, вы пить хотите? Чего-чего вам, дяденька? Что вы говорите? Я никак не пойму. Инакиев пал на поле боя смертью храбрых. Вот его погоны. Возьми их на память. И береги, как зеницу ока. Быть может, настанет день, когда ты получишь право носить их. Есть, товарищ гвардии полковник. Тебя своим сыном, Ваня Солнцев. Помни это. Так точно, товарищ гвардии полковник. Теперь ты едешь учиться. Не срами же нас. Мы верим, что из тебя выйдет прекрасный офицер. Запомни, всегда и везде ты должен быть верным сыном своей матери Родины и достойным сыном лучшего сына этой Родины, великого человека Сталина. Прощай, Ваня Солнцев. Когда ты станешь офицером, возвращай свой полк. Мы будем ждать тебя и примем как родного. Спасибо, товарищ гвардии полковник. Дяденька. До свидания, Ванюша. Скоро свидимся. До свидания, дяденька.